الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى آثاره إلى يوم الدين. أما بعد. Говорит автор, вторая основа. Вторая основа познания религии ислама на основании доказательств. Это является второй основой. Верующий должен знать свою религию на основе доказательств. Не просто так следует за всеми, что делают, то и он делает. Нет. А должен знать свою религию на доводах. Что такое довод? Это откровение Аллаха. Священный Коран и сунна посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. А если этого делать не будет, то, возможно, злополучным окажется то, что он скажет в своей могиле, когда у него спросят: «Я не знал, слышал, что люди говорили что-то», и повторял за ними. Значит, еще раз с вами говорим, что человек должен знать свою религию, познавать свою религию, ислам на основе доказательств Корана и Сунны, и ты это достигнешь только путем изучения, путем приобретения знания. Говорит, познание религии ислама на основе доказательств. Что такое ислам? Мы часто с вами слышим это слово, и много таких, которые называют себя мусульманами. Так что же такое ислам и кто такие мусульмане? Автор сейчас хочет дать определение. Говорит, ислам – это покорность Аллаху через таухид, повиновение Ему подчинением и непричастность к ширку и его приверженцам. Таково, дорогие мои братья, определение ислам. Это покорность Аллаху через таухид. Таухид – это единобожие, о котором мы с вами говорили в первой основе. Покорность Аллаху. От слова «асляма». На арабском языке слово «ислам» происходит от слова «асляма», что указывает с арабского языка на покорность, преданность, когда ты полностью отдаешься кому-то. Понятно? Все эти смыслы входят в слово или включает в себя слово «ислам». Так что же такое ислам? Ислам поистине покорность твоего лика и всех твоих намерений Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Твой лик покорился Аллаху. Все твои намерения направлены только на искренность. Ты покорился Аллаху, то есть твой лик покорился Аллаху, и твоей целью является только Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля. Любое дело, которое совершаешь, намерением твоим является лик Аллаха. Поэтому Всевышний Аллах в Коране сказал: «Ваман ахсану динам мимман аслама ваджихаху лилля, ва хуа мухсинун, ваттабаа миллата Ибрахима ханифа». Чья религия лучше, чем религия того, чей лик покорился Аллаху, и он творит добро, и последовал за верой Ибрахима ханифа, чистого единобожника, который отклонился от всех многобожников и от всех видов многобожия и язычества. Значит, покорил свой лик Аллаху. Как понять? Как понять, что ислам – это покорность Аллаху через таухид? Ты искренне в своих делах делаешь их ради Аллаха и покорился Ему по собственному желанию. И сам избрал для себя этот путь, так как сильно надеешься на рай и любишь этот путь, и любишь то, к чему стремишься. Потом говорит автор: повиновение Ему подчинением. Ты обратил свой лик Аллаху Субханаху ва Тааля, то есть покорился Ему. Теперь все то, что Он тебе будет приказывать, ты будешь делать, а все то, что Он будет тебе запрещать и от чего удерживать, ты будешь сторониться и избегать. Почему? Потому что ты повинуешься, подчиняешься Ему. Потом говорит: и непричастность к ширку и его приверженцам. Значит, вот эти три качества должны быть у тебя, о мусульманин, если ты мусульманин. Покорность Аллаху через таухид, повиновение Ему подчинением, и что? Непричастность к многобожникам и к многобожию. Непричастность, то есть отдаление, вражда с ними. Мы должны с вами ненавидеть, враждовать, избегать многобожия и многобожников. Почему? Потому что они враги Аллаха, потому что их не любит Аллах Субханаху ва Тааля. Они воспротивились Аллаху, они обижают Аллаха, когда совершают язычество, приписывают Ему детей, поклоняются наряду с Ним другим ложным божествам. Аллах возненавидел их. Ты тоже обязан, о верующий мусульманин, если ты мусульманин, возненавидеть их и считать их своими врагами, потому что они враги Аллаха, враги твоего посланника и враги твоей религии. Ты не должен их любить и дружелюбно расположен к ним. Не должен быть. Нет, ты должен порвать с ними все отношения.
Ты должен порвать с ними отношения, потому что они враги твоего Господа. Это является правами твоего единобожия, чтобы ты любил рабов Аллаха, которые любят Аллаха, и ненавидел врагов Аллаха, которых ненавидит Аллах и с кем враждует. А если ты возомнишь из себя, что любишь Аллаха, но будешь любить многобожников и врагов Аллаха, это будет доказательство на то, что твоя любовь неправильна. Потому что тот, который любит кого-то, любит все то, что любит тот, кого он любит. Понятно? Как один арабский поэт, упоминается это в арабской поэзии, любил Лейлу и говорил: я люблю Лейлу и целую стены, за которыми она живет. Но не целую эти стены так, как люблю эти стены, но люблю ту, которая живет за этими стенами. Это противоречие, когда ты говоришь, что любишь Аллаха, и потом любишь все то, что не любит Аллах Субханаху ва Тааля, или будешь любить врагов Аллаха, которые враждуют с Аллахом Субханаху ва Тааля. Твоя вера, она не будет правильной. Это условие единобожия твоего. Любить рабов Аллаха праведных и ненавидеть его врагов. Но, к сожалению, многие мусульмане не осознают этого и ошибаются в этом вопросе. И по этой причине отдаляются от религии ислам и неправильно понимают религию ислам. Мусульмане сегодня испортились, потому что очень сильно обольщены и обмануты народом неверным. Пытаются подражать им, восхищаются ихним образом жизни, хотят жить как они, одеваться как они, вести себя как ведут себя они и так далее. По этой причине люди отдалились от религии. Так или не так сегодня мусульмане поступают? Целыми днями смотрят телевизор, наблюдают за западной культурой и хочет быть как они, любит их. Несмотря на то, что они многобожники, язычники, враги Аллаха, делают подлые вещи. Нет, должен считать их врагами и должен ненавидеть их. И не только неверующих, должен ненавидеть все то, что ненавидит Аллах. И враждовать с теми, с кем враждует Аллах, независимо от того, он неверующий, или будет относиться к числу сектантов, или будет относиться к грешникам. Понятно? Под сектантами я имею в виду мусульман, которые сбились с прямого пути и совершают нововведения в религии, бидааты. Разве тот, который поедает лихву, берет проценты или дает под проценты деньги, не объявил вражду с Аллахом? И Аллах не объявил с ним вражду, войну? Объявил. Но эта вражда не такая, как вражда с неверующими людьми. Потому что человек, который совершил этот великий грех, не вышел из ислама. Поэтому и ты тоже должен враждовать с ним так, как надлежит его положению в исламе, не выводя его из ислама. Ты любишь его настолько, насколько есть у него из веры, и ненавидишь его настолько, насколько имеет он при себе нововведений или грехов. Точно так же и праведных рабов Аллаха. Если увидишь человека, старается следовать за посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, во всем, и примером взял для себя праведных предшественников в своей морали, в своем этикете, в своем поведении, благонравии, во всех своих движениях, этого человека, конечно же, ты будешь любить намного больше, чем тот, который не старается придерживаться религии таким образом. Вот это вот должно быть в твоем сердце, если ты мусульманин. На это указал автор. Но, несмотря на это, наш шариат не приказывает нам относиться плохо к неверующим людям и те, которые враждуют с Аллахом Субханаху ва Тааля. То есть то, что мы не причастны к ним, ненавидим и отказались от них полностью, порвали с ними отношения, между нами ничего общего нет, мы не любим их, враждуем с ними, это не говорит о том, что мы не должны призывать их к исламу и показывать им красоту ислама. Некоторые этот вопрос не так понимают. Постоянно ходят нахмуренные, обозленные на всех. Со стороны на него смотрят люди и думают, что это за религия такая, которая сделала его таким угрюмым. Нет. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, так не поступал с неверующими людьми. Но ходил и призывал, смешивался с ними на рынке, ходил на их собрания и призывал их к единобожию, чтобы они оставили этот куфр. Потому что после того, как ты почувствовал эту милость Аллаха тебе, что ты стал верующим, из полноты твоего единобожия, это любить это для всех тоже. Это из полноты твоего единобожия, Аллах любит это. Когда ты любишь и хочешь, чтобы все тоже стали такими, как ты. И узнали то, что узнал ты. Это не мешает нам призывать их к исламу. Точно так же ученые сказали, это не мешает нам заключать, допустим, перемирие с кем? С неверующими людьми. Заключать мирный договор с неверующими людьми тоже можно. Допустим, две стороны враждуют. Чтобы прекратить войну и заключить с ними мирный договор, будем жить мирно, дозволено в исламе. Это разрешил Всевышний Аллах Субханаху ва Тааля. Точно так же, если они поступают с нами хорошо, нам не запрещено отвечать им на их добро добром, как на это указывает 8-й аят суры Аль-Мумтахана. Точно так же, если твои родители являются неверующими людьми, врагами Аллаха, это не говорит о том, что ты должен ослушаться их, это не говорит о том, что ты не должен относиться к ним с почтением, это не говорит о том, что ты не должен проявлять к ним мягкость, жалеть их, ухаживать за ними, помогать им. Нет.
Аллах приказал тебе сопровождать их в этом мире добром и благом, как сказал в Коране, субханаху ва та'аля, в суре Лукман, 14 и 15 аяте. Да, если они тебе говорят, будь неверующим, предай Аллаху в сотоварищи, поклоняйся другим божествам, в этом ты не подчиняешься им. Но в остальном относишься к ним как к родителям. Это не запретил Всевышний Аллах. Точно так же в нашем шариате разрешено иметь с ними торговые отношения, заключать сделки, продавать им, покупать у них. Этого тоже не запрещал шариат. Точно так же, как шариат разрешил жениться на женщин, людей Писания, при условии, если они будут целомудренными. То есть не будут гулять налево, а будет целомудренная, порядочная, либо христианка, либо иудейка. Разрешено тебе жениться на них. Точно так же разрешено кушать то, что они принесли в жертву. Если зарезали жертвенное животное, тебе это мясо разрешено кушать. Точно так же шариат тебе дозволил отвечать на приглашение неверующих людей. Если неверующие люди пригласят тебя в гости домой, можешь ответить на их приглашение, как это делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Также, если у тебя будут соседи неверующие, ты должен соблюдать права твоего соседа, относиться к нему как к своему соседу, имеющего права над тобой. Не причинять ему никаких неудобств, не вредить ему ни словами, ни делами. Точно так же 8 аят суры Аль-Маида запретил нам причинять или чинить им несправедливость. Некоторые говорят, неверующий, все, можно его кинуть на деньги. Этот неверующий, можно его оборовать. Вообще он должен нам джизью выплачивать. Ну ладно, джизью он нам не выплачивает, тогда мы имеем право вымогать с него деньги. Это есть понятие у некоторых заблудших мусульман, а они неправильно понимают эти вопросы. 8 аят суры Аль-Маида запретил нам относиться к ним несправедливо или чинить им несправедливость. Значит, это все относится к понятию ислам. Вот что такое религия ислам. Потом дальше говорит автор, он имеет 3 ступени. Ислам имеет 3 ступени. Ислам, иман и ихсан. И каждая из ступеней имеет свои столпы. Говорит, ступень первая – столпы ислама. Будешь сейчас говорить про ислам. Что такое ислам? Столпов ислама 5. Свидетельство нет божества, кроме Аллаха. И Мухаммад – посланник Аллаха. То есть ля иляха илляллах. Мухаммад – Расулуллах. Совершение молитвы, то есть намаза. Выплата заката. Пост в месяц Рамадан. Большое паломничество в запретный дом Аллаха. В запретный дом Аллаха куда? В Мекку. Ислам состоит, братья, из 5 столпов. Когда говорим состоит из 5 столпов, потому что мы опираемся с вами на слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, который сказал, ислам построен на 5 вещах. То есть эти 5 упомянутые не представляют из себя ислам целиком полностью, потому что есть многое другое не упомянутое здесь. Но это основные. Это основные обряды нашей религии, а другие обряды или другие виды поклонения являются дополнением, усовершенствованием этих великих столпов. Понятно? Дополнением и усовершенствованием этих великих столпов. Теперь автор хочет привести доказательства на каждый столб. На каждый столб хочет привести доказательства. Первый столб ислама, свидетельство ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах, является одним столпом. Этот столб состоит из 2 частей. Первое свидетельство о единобожии, второе свидетельство о том, что Мухаммад посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И хвала Аллаху, мусульмане все произносят эти слова и знают эти слова, а кто-то из них, может быть, и не знает. Если не знает, то говори ему, давай изучай вот эти 3 основы вот таким вот образом, который расписал тебе здесь автор. Потому что ты, не к лицу тебе, говоришь, что ты мусульманин, говоришь ля иляха илляллах Мухаммада Расулуллах, а потом не знаешь смысл этого свидетельства, состоящее из 2 частей. Первая часть – это свидетельство о единобожии. Нет божества, кроме Аллаха. Должен быть искренним перед Аллахом, поклоняться только Ему одному. А вторая часть свидетельства Мухаммад, посланник Аллаха, указывает на то, что ты поклоняешься Аллаху, субханаху ва та'аля, руководствуясь жизнью пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, беря пример с него единого. Эти 2 части были одним столпом, потому что они неразлучно связаны между собой, и одно без другого не может быть. Одно существовать без другого не может, невозможно. Их разделить. Теперь хочет привести доказательства. Говорит, на свидетельство нет божества, кроме Аллаха, то есть на ля иляха илляллах, указывает высказывание Всевышнего Аллаха. Аллах засвидетельствовал. Конечно же, 18 аят сура Али-Имран. Аллах засвидетельствовал, что нет божества, кроме Него, а также ангелы и обладающие знанием. Он поддерживает справедливость. Нет божества, кроме Него.
могущественного, мудрого. Аллах засвидетельствовал, то есть Аллах решил, сообщил, разъяснил и обязал этими словами своих творений. Аллах засвидетельствовал, то есть Аллах решил, сообщил, разъяснил и приказал, вменил в обязанность придерживаться этого свидетельства. Ля иляха илля, что нет божества кроме Него. Смысл которого заключается в том, что нет истинного, достойного для поклонения никого, кроме одного Аллаха. Как раз таки про это и говорит дальше автор. Это значит, нет истинного, достойного для поклонения, кроме одного Аллаха, говорит. Почему, братья? Потому что Он, субханаху ва тааля, единственный, кто заслуживает поклонения, так как Он единственный, кто создал нас, и единственный, с кем никто не сравнится. Его описание самое великое. Поэтому Всевышний в Коране говорит: «Валика би анна Аллаха хуаль хак, ва анна ма яд'уна мин дунихи хуаль батиль, ва анна Аллаха хуаль алийюль кабир». Это потому, что Аллах является истиной, то есть истинным, достойным для поклонения, а все то, к чему они поклоняются и взывают помимо Него, является ложным, несостоятельным, несуразным будет с своей стороны, если ты будешь поклоняться им. И то, что Аллах по-настоящему является возвышенным, большим, великим. Табарака ва тааля. Значит, Всевышний Аллах принес это великое свидетельство, содержащий в себе этот великий смысл, про который сказал автор, что нет божества, говорит автор, является выражением, которое отрицает все, чему поклоняется помимо Аллаха. А выражение «кроме Аллаха» утверждает необходимость поклонения одному Аллаху, не приобщая к Нему сотоварищей в поклонение, так же, как и нет у Него сотоварища в царствовании. То есть это свидетельство, хочется сказать, состоит из двух частей – отрицания и утверждения. Ты когда говоришь «ля иляха», нет божества, ты отрицаешь наличие каких-то божеств, которые заслуживают поклонения, а когда говоришь «илля-Аллах», ты утверждаешь это право только одному Аллаху, субханаху ва тааля. Об этом великом смысле засвидетельствовал Аллах, а также ангелы и обладающие знанием. Аллах засвидетельствовал этим великим свидетельством, и Он самый правдивый. Если говорит, Его свидетельство обязательно должно приниматься, потому что Он самый правдивый, самый мудрый, самый знающий, и нет сомнения в Его свидетельстве. Точно так же и ангелы. Смотрите, Аллах потом говорит, что Аллах засвидетельствовал, что нет божества кроме Аллаха, и также ангелы. Почему? Потому что ангелы хорошо знают Аллаха. Ангелы хорошо знают Аллаха, они приближенные к Аллаху. Они днем и ночью поклоняются Аллаху, и их знание об Аллахе совершенно. Поэтому они тоже засвидетельствовали, что поклонение заслуживает только Он один. Потом сказал, и обладающие знанием тоже засвидетельствовали. Ученые люди в этой общине и все те, которые были до нас, ученые, имеющие прочные, твердые знания, тоже свидетельствуют, что нет божества, кроме Аллаха, и что только Он заслуживает поклонения. И ихнее свидетельство принимается обязательно. Что касается невежественных людей, то ихнее свидетельство не должно приниматься. Ихнее свидетельство не должно приниматься. С этого аята мы что понимаем? Великое место кого? Ученых. Какое почетное место они занимают в нашей религии. Потому что Аллах их здесь упомянул после ангелов и после самого себя. В этом аяте указание на то, чтобы ты слушал ученых, прислушивался к их словам. Потому что их свидетельство, их слова принимаются у Аллаха и имеет силу. Понятно? И имеет вес. И с этого аята тоже берешь, что невежественные люди, их свидетельство не принимается. От них знания не берется, их слова никакого веса абсолютно не имеют. Разве мы не сталкиваемся сегодня с невежественными людьми, которые говорят об Аллахе без всякого знания? А? Разве не сталкиваемся? Видим много людей. Сегодня можно увидеть некоторых мусульман, ходят на могилу и делают там какие-то обряды, чтобы те умершие люди, которые лежат там, приблизили их к Аллаху. Это их действия, эти их слова, что бы они ни говорили, они праведники, они такие, они сяки, это их слова. Принимаются или не принимаются? А? Их слова не принимаются, веса никакого не имеют, потому что они говорят об Аллахе без всякого знания. Слова должны принимать только от ученых людей, которые свидетельствуют твердым свидетельством. И от кого нужно принимать? А именно уляма, обладатели знания. И не простого знания, а знания, которое они унаследовали от пророков. Их только по-настоящему можно назвать учеными. Обладатели знания, унаследовавшего от пророков, которое они унаследовали от пророков и посланников Всевышнего Аллаха, субханаху ва тааля.
Поэтому слова любых людей, которые противоречат свидетельству Аллаха, Его ангелов, а также знающих людей в этой религии, не должны приниматься. Всерьез не воспринимать эти слова. Потом сказал, он поддерживает справедливость, потому что это свидетельство является поистине самое справедливое свидетельство. Потому что это свидетельство поистине является самым справедливым и самым логическим, который может принять разум человека. В голове ничего, кроме состоятельности единобожия, не укладывается. Многобожие в голове не укладывается. Чтобы у этого мира было несколько создателей, и им всем нужно поклоняться. Разве на это логика указывает? Разве это справедливое решение? Нет, несправедливое решение. Так вы же признаете то, что нету другого Творца помимо Аллаха. Тогда поклоняйтесь только Ему одному. И как сказал Аллах в Коране, если было бы несколько Творцов, каждый из них попытался бы забрать свою долю в создании. И между ними были бы постоянно разногласия. Каждый из них хотел бы превознестись над другим. Это качество каждого короля. Хочет, чтобы все у него было, чтобы он был самый главный, чтобы все ему подчинялись. На равных никто не может быть. Но мы же видим, что этот мир не разрушается, не падает, что здесь все точно, все создано, подрасчитано. Ты не увидишь в сотворении Аллаха никакого недостатка. Это указано на то, что Творец один. Мы с вами говорили об этом, когда разбирали первую основу. Поэтому ты должен поклоняться только единому Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Это и есть по-настоящему справедливость. Все остальное – глупость. Поэтому Аллах в Коране сказал: «Вама яргабу ан миллати Ибрахима илля ман сафиха нафса». Кто же откажется от религии Ибрахима, кроме того, кто слаб умом? Только слабый умом человек откажется от религии Ибрахима. А какая была религия у Ибрахима, алейхиссалям? Отец пророков. Чистое единобожие. Валлахи, клянусь Аллахом, ни один христианин, ни один иудей не сможет сказать о том, что Ибрахим был многобожником, или призывал к Троице, как говорят христиане, или призывал к неверию и ширку, на котором сегодня иудеи. О, иудеи, разве Ибрахим был иудеем? О, христиане, разве Ибрахим был христианином? Никто из них не осмелился это сказать, потому что он жил давным-давно, а исповедовал-то чистое единобожие. И самые близкие люди к Ибрахиму, сказал Всевышний Аллах, это кто? Это этот пророк и его последователи. «Инна аулян наси би Ибрахима лаллазина табауху ва хадан наби», как Аллах в Коране сказал. Они самые близкие люди к Ибрахиму, потому что они последовали за его религией, которая заключается в чистом единобожие, посвящение всех поклонений одному Аллаху Субханаху ва Тааля. А все остальное несправедливо и глупо. Это несправедливость. Аллах создал тебя, позаботился о тебе, и раз ты идешь, поклоняешься кому-то другому. Это несправедливость. Поэтому сказал, он поддерживает справедливость. Нет божества, кроме него. Опять сказал, нет божества, кроме него, чтобы указать на важность и особо подчеркнуть необходимость возвеличивания этого свидетельства могущественного, мудрого. Потом автор указал на значение и смысл этого свидетельства, что оно состоит, как мы с вами упомянули, из отрицания и утверждения. Теперь говорит, толкованием этих слов, которое разъясняет их значение, является высказывание Всевышнего: «وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ». Вот Ибрахим сказал своему отцу и народу: «Воистину я не имею отношения к тому, чему вы поклоняетесь, кроме того, кто сотворил меня. Воистину он поведет меня прямым путем». Он сделал это свидетельство о том, что нет божества, кроме Аллаха, словом, пребывающим в его потомстве, может быть, они вернутся на прямой путь. Сура Аз-Зухруф. Этот аят, дорогие мои братья, указал нам на смысл этого свидетельства в таком виде, в котором его сейчас преподнес автор. Кто сможет мне сейчас в этом аяте показать, где отрицание, а где утверждение? Где отрицание, а где утверждение? Не имею отношения к чему? Я не имею отношения к тому, чему вы поклоняетесь. Это что? Отрицание. А где утверждение? Кроме того, кто сотворил меня. Смотрите, он не сказал «кроме Аллаха», а сказал «кроме того, кто сотворил меня». Упомянул его качество творения, чтобы указать, почему он заслуживает поклонения. Посмотрите, как священный Коран толкует нам это свидетельство. Значит, необходимо, чтобы ты отрекся и не имел отношения к многобожникам, наряду с этим поклонялся только единому Аллаху Субханаху ва Тааля. Он сделал, Всевышний Аллах это свидетельство сделал пребывающим в его потомстве. Постоянно будут в потомстве Ибрахима единобожники, которые будут призывать к единобожию.
И последним пророком был Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, для того, чтобы люди смогли вернуться на прямой путь, несмотря на то, что они заблуждаются по причине дьявола, который путает их в религии, избивает их с прямого пути. Аллах милосердный, Он все равно сделал это слово пребывающим в его потомстве, чтобы они могли вернуться к чистому единобожию. Потом второй аят суры Али Имран, Всевышний также сказал: скажи, о люди Писания, то есть о иудеи и христиане, давайте придем к единому слову для нас и для вас о том, что мы не будем поклоняться никому, кроме Аллаха. Где отрицание, где утверждение? Не будем поклоняться никому – это отрицание, кроме Аллаха – это утверждение. Не будем приобщать к Нему никаких сотоварищей и не будем считать друг друга господами наряду с Аллахом. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, разъяснил, как это они превратили друг друга в господов. Потому что некоторые из них взяли своих книжников и монахов господами помимо Аллаха, то есть последовали за ними в том, что запретил Всевышний Аллах, когда они дозволили это, и считали запретным то, что дозволил Всевышний Аллах, когда те призывали их к этому. То есть считали дозволенным то, что считали дозволенным ихние книжники и монахи, несмотря на то, что Аллах запретил это, и считали запретным то, что запретили ихние книжники и монахи, несмотря на то, что Аллах дозволил это. В этом заключалось ихнее превращение книжников и монахов в господов. Вот так объяснил это посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Вот так вот призовите всех и скажите им это. Если же они отвернутся, не послушают вас, то скажите, свидетельствуйте, что мы являемся мусульманами. Не хотите? Хотите дальше продолжать глупить? Тогда засвидетельствуйте о том, что мы мусульмане, что мы единобожники. И засвидетельствуйте, что мы не причастны к этой лжи, которой вы придерживаетесь. В этом аяте доказательство на то, что нужно выразить это вот так вот словами и показать на делах им, чтобы показать свою непричастность к ним. И что не нужно молчать, а нужно сообщить о том, что это заблуждение, и нужно опровергать многобожие всегда. Нельзя молчать. Верующий не должен молчать. И существует много доказательств на то, что дорога многобожников несостоятельна и глупа. И христиан, и иудеи, и язычников, кто бы ни был. Существует много доказательств о том, что их дорога вообще никак в голову не залезает, и что она противоречит здравому разуму. Просто сейчас разговор об этом займет очень много времени, и не на этом уроке, а может быть на других уроках. Инша Аллаху Та'аля. Вкратце, дорогие мои братья, что можете сказать об этом свидетельстве? Если сейчас я скажу, послушайте мои слова, если сейчас я скажу, Аллах божество, которому поклоняется. Если я скажу, Аллах божество, которому поклоняется, что скажешь об этих словах? А? Недостаточно эти слова? Нет, ладно. Я вот сейчас хочу сказать, мои слова правильные или неправильные? Если неправильные, опровергните меня. Аллах – это божество, которому нужно поклоняться. Правильно? А? Неполный. Почему неполный? Потому что придет буддист и скажет: Будда – это божество, которому я поклоняюсь. Придет христианин и скажет: Иисус – это божество, которому я поклоняюсь. Это понятно, что Аллах – божество, которому поклоняешься. Этого недостаточно. Надо сказать, что Аллах – единственный, истинное божество, которое достоин поклонения. А все остальное, ихняя божественность недействительна, и им поклоняется не по праву. Понятно? И им поклоняется не по праву. Вот об этом говорит автор, что свидетельство состоит из двух частей. Отрицание и утверждение. Не только должен утверждать, ты должен еще отрицать. Еще ученые братья сообщили о том, что это свидетельство, которое упомянул автор, которое является первым столпом ислама, ля иляха илlallah, имеет 8 условий. Если ты по-настоящему мусульманин, должен знать эти условия. Первое условие – это знание, которое несопоставимо с невежеством. Тот, который говорит «ля иляха илlallah» своим языком, но не знает смысла произносимого, тому не помогут эти слова «ля иляха илlallah». Вот так вот нужно понимать, как мы сейчас объяснили слово «ля иляха илlallah». Но есть люди, которые не понимают смысла этого слова. Он говорит «ля иляха илlallah», а его дела вообще расходятся с этим свидетельством «ля иляха илlallah». Почему? Потому что у него нет первого, самого главного условия. А это что? Знание. Аль-илм. Аллах в Коране сказал: «Фа'лям аннаху ля иляха илlallah». Знай, что нет божества, кроме Аллаха. Ты должен знать, ты должен изучать, ты должен понимать. Неужели ты думаешь, что смысл слов «ля иляха илlallah» заключается в том, чтобы ты признавал, что нет Творца, кроме Аллаха? К сожалению, некоторые мусульмане сегодня так говорят. Заблудшие, конечно же. Говорят, смысл слов «ля иляха илlallah» – это
нет Творца, кроме Аллаха. Нет способного на сотворение никого, кроме Аллаха. Есть такие мусульмане? Они говорят, нет Творца, кроме Аллаха. Потом идет на могилу и просит у умерших. Когда им говоришь, почему делаешь ширк, почему не придерживаешься слов ля иляха илlallah, он говорит, я придерживаюсь слов ля иляха илlallah, потому что я считаю, что Аллах только один, который создал все это вокруг. Этого недостаточно. Тогда какая разница между тобой и христианами, которые тоже так считают, точно так же, как ты считаешь? Тогда какая разница между тобой и многобожниками, с которыми воевал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, про которого Всевышний Аллах в Коране сказал: «Валя-ин саальтахум, ман халака самавати валь ард, ла якулун Аллах». Если ты у них спросишь, кто сотворил небеса и землю, они непременно сразу же быстро тебе ответят, что их создал Аллах. Какая разница между тобой и Абу Лахабом? Какая разница между тобой и Абу Джахлем? «Иннахум кану иза киля лахум ла илляха илlalлаху ястакбиру». Воистину, когда их призывали к словам «Ля иляха илlallah», когда им говорили «Ля иляха илlallah», нет божества, кроме Аллаха, заслуживающего поклонения, они превозносились и не следовали за вами, отказывались следовать. Потому что они знали, что от них требуют эти слова. От них эти слова требовало оставить всех этих идолов и всех этих божеств и полностью предаться только одному Аллаху Субханаху ва Тааля во всех своих поклонениях и просить только у Него одного и прибегать только к Нему одному. До каких пор будет мусульманин ходить и думать, что смысл слов «Ля иляха илlallah» это нет Создателя, кроме Аллаха? К большому сожалению, есть такое у некоторых мусульман понятие, которое нужно искоренять. Значит, первое условие, которое сказали ученые, это знание, несопоставимое с невежеством. А если будешь говорить, но не знать смысла, они тебе не принесут в судный день никакой пользы и не спасешься ты. Второе условие – это убежденность. Второе условие – это убежденность. Ты должен быть убежден в истинности смысла этих слов, без малейшего сомнения. Ты не должен сомневаться в том, что нет достойного истинного божества, которое заслужит поклонения, кроме Аллаха. Не должен в этом сомневаться. Некоторые знают смысл, но сомневаются. Этому свидетельство никакой пользы не принесет. Почему? Потому что он должен быть убежден, что это смысл истина, хак, без всякого сомнения. Третье условие – это искренность, которая несопоставима с многобожием. Некоторые люди говорят «Ля иляха илlallah», но не оставляют ширк, как те, которые сегодня поклоняются могилам. Те, которые поклоняются могилам, разве не говорят «Ля иляха илlallah»? До каких пор будут произносить эти слова и ходить на могилу? До каких пор будет ходить на могилу и произносить эти слова? Нет, должен быть искренним во всех своих поклонениях. Только посвящать одному Аллаху и больше никому другому. Обязательно должен на делах показать, а иначе эти слова не принесут никакой пользы. Четвертое условие – это правдивость. Ты должен эти слова говорить правдиво, не как некоторые лицемеры, которые говорят «Ля иляха илlallah», но своими сердцами не признают смысл этих слов, про которые Всевышний Аллах в Коране сказал: «Иза джа'акаль мунафикуна калу нашхаду иннака ля расулуллах». Когда к тебе приходят лицемеры, они говорят: мы свидетельствуем, что ты посланник от Аллаха. «Валлаху я'ляму иннака ля расулуху, валлаху яшхаду инналь мунафикина ля кавибун». Однако Аллах знает, что ты его посланник, и Аллах свидетельствует, что лицемеры являются лжецами. «Иттахаду айманахум джунна». Они свои клятвы сделали щитом, чтобы защитить себя от тебя. Ты должен быть правдивым, не должен лгать и уподобляться вот этим вот лицемерам. Пятое условие – это любовь к этим словам и к тем, которые произносят эти слова. Любовь к этим словам и к тем, кто произносит эти слова. Что касается тех, которые не любят это свидетельство, или не любят тех, которые произносят это свидетельство, тех, которые придерживаются этого свидетельства, то ему она никакой пользы не принесет. Шестое свидетельство – это покорность и подчинение, которое несопоставимо с составлением приказов Аллаха и отворачиванием твоим. Ты должен доказать на делах, что ты действительно свидетельствуешь, что «Ля иляха илlallah», и не предавая, не приобщая к нему никого сотоварищей, подчиняться его приказам, его законам и слушаться его повеления, покориться шариату Аллаха Субханаху ва Тааля. Седьмое условие – это принятие, которое несопоставимо с отрицанием. Ты должен принимать все то, что относится к правам этого свидетельства «Ля иляха илlallah», и все то, на что указывают эти слова. На все то, что указали эти слова, ты должен принимать правильно. Ничто не отрицать из шариата. И ничто не отрицать, о чем говорил пророк или к чему призывал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И восьмое – это непричастность к многобожникам и непричастность к многобожию. Ты должен оставить многобожие и его приверженцев, о чем мы с вами поговорили.